Чорноморець Олімпік, наступний поєдинок. Я би не хотів сильно загострювати увагу на цьому матчі, тому що в принципі то це той поєдинок, де ну знаєте, якби того, що було в інших поєдинках, такого знаєте, якогось ну таких пристрастей не було. Мартиненко, який стає слим генієм для Олімпіка. Він забив у цьому матчі два мячі. Пам'ятайте, що він забив зрівняв рахунок у минулому чемпіонаті у стартовому турі. Центральний захисник дуже груба гра, помилка, помилка А Гришко показати в этой ситуації. Та відвернувся. по мені, чай... стандартный. Помню помните, ми теж розбирали говорили, що стандарти у Чорноморця. І опять же тут про того же Мартинінка говорили. це все наіграно. Как он включается на ближнюю штангу. Мы говорим, что стандарты, да, оружие, но мы говорим, как действовали футболисты Олимпика при этих стандартах. Но это же никакие рамки не лезет. Первый мяч Рыжко убирает голову. Сейчас мы смотрим второй мяч. Забились песочной ямы. Сейчас не забыл, это что атака. Ну, мы идет. сейчас посмотрим. Да, вот сейчас уже должен был решать эпизод. Махарадзе выручил. И вот идет подача. Мы видим Мартинка, который берет разбег. С ним никто не играет. Откуда он забивает И как да. вот играет Петров Неужели так в штрафной площадке Играют против э, своих оппонентов Да там, вы посмотрите Англию Они футболки снимают А вот стоит просто столбик вот, И человек забивает этот гол Вопросов к футболистам Черноморца Нет никаких Выиграли заслуженно Выиграли по делу Это уже проблема Олимпика Почему? зиркой мы видели один Олимпик, который несся вперед и в игре с черноморцем Олимпик, который проигрывая, даже не, не, за, то, что сказать, не захотел, он даже не создал хотя бы подобие того, чтобы отыграться. Бразилец какой-то обыграл пол команды. Да так, да. в штрафный майданчик заходили футболисты черноморцы легко, без никаких проблем, без жодного, без никакого, так, как бы мовити, знаете, момент тут не зарахованный цей гол. Бласти положение позагрою. Все нож таки Махарадзе відбив мяч перед собою В такій ситуації що можна було... Ми посмотрели, ожидали третій гол. Буде, не буде. Ну просто що як відбити тут мяч перед собою? Вибивай в бік, м'яч... ну правою рукою на йшов навіть. а третий пропущенный. Ну, пока мы смотрим моменты, когда Черноморец хорошо начал разбиваться, и вот сейчас уже Ковалец мог забивать. Не подстроился. Там под левой ногой был мяч, пока начал перестраиваться. И вот сейчас хороший заброс. Казалось бы, на удачу, но не успевает накрыть защитник. И бьет Борилка. И мы смотрим Махарадзе опять. Ну, в какой-то полупозиции. Ну, вот это да, нет вопросов, барилка хорошо сориентировался, как нападающий, но Махарадзе, ну, я не могу понять, как такой мяч он пропускает. Потерял такое впечатление, что ворота. Но надо дать должное Черноморцу. Они не выигрывали три тура. Надо их поздравить с этой победой. Показали Бабича до игры. Он исхудавший.